you Работа для мужчин и женщин на мясокомбинате «Добровольцы» от Грэмми «Персонал». Предприятие находится в городке водовицы Гурны в 200 километрах от украинской границы. Работа происходит на трех процессах – убой, разборка туш свиней и упаковка готовой продукции. Много кто говорил, что на мясокомбинате там тяжело, долго не выдержишь. Сначала, да, было немного тяжело, но потом все стало нормально. Вот уже 8 месяцев, как бы все стабильно, хорошо. Я очень доволен этой работой. Здесь и легко, и начальство очень хорошее. И фирма, которая Грэмми персонал, она мне очень помогла. Банками, з переїздом, і за всім документами. Я планую здесь пробити ще до кінця карти, пробити, десь около трьох років. П'ять місяців працюю на циркулярній пилі, розпилюю тушки. Мене е, захопила саме е, заробітна плата. Вона була на порядок вища, ніж в інших вакансіях. Я є студентом, студентом в Україні, і цей статус дозволяє мені отримувати. Заробітну плату більше, ніж звичайні робітники. Тут один рік роблю на цьому заводі, бо найбільше сподобався. Заробив на машину, знайшов дівчину. Работа на заводе происходит в одну смену. Есть возможность брать дополнительные часы и выходить в субботу. Некоторые люди возвращаются к нам. Часть людей работает уже по несколько лет. На заводе кормят бесплатно. Два раза, даже три раза в день можно пройтись на столовую и хорошо покушать. Покушать собственной продукции, которую они здесь же и делают. Вот. Продукция реально очень вкусная, я тоже пробовал. Для своих работников Грэмми персонал предоставляет жилье в пешей доступности от завода. В городе есть необходимая инфраструктура. Недалеко – города Жешев, Перемышль и Краков. Если вас заинтересовала работа на мясокомбинате «Добровольцы», звоните нашим рекрутерам. Также смотрите другие видео о вакансиях от Грэмми персонал на нашем YouTube канале.